«О любви без слов» — так назвал выставку своих работ художник Илья Лысенков, доцент кафедры Российской академии живописи, ваяния и зодчества имени Ильи Глазунова. Открылась экспозиция 1 апреля. В 3 залах представлено 36 картин. Представляя художника, заместитель директора культурно-эстетического центра Елена Егорова отметила, что с Академией Ильи Глазунова давние связи. И по традиции выставки студентов этого учебного заведения проходят в стенах КЭЦ ежегодно. Кстати, поддержать своего преподавателя приехали студенты Ильи Лысенкова, а также его супруга Екатерина и дочь Полина. А еще пришли дзержинские школьники, неравнодушные к художественному творчеству. Всегда очень приятно видеть на выставке детский взгляд. Для меня это особенно тепло. Мне также приятно видеть всех своих родных, близких, студентов. Очень приятно видеть на своих выставках. Вообще очень теплая атмосфера. Дочь художника Полина изображена на многих работах Ильи Анатольевича. Для гостей вернисажа она исполнила сарабанду Баха. Самая любимая картина в этом зале – это картина «В предвкушении волшебства». Опять же, образ из моего детства. Всегда елка – это ожидание чуда, Нового года, Рождества, это подарки, это какое-то, связано. Да, мы раньше ходили в лес за елкой, наряжали эту елку. И весь этот процесс меня очень завораживал. Вот дочь художника Полины и ее двоюродная сестра Василиса на картине «Предвкушение волшебства». «Рисуйте как можно дольше», — обратился Илья Лысенков к посетителям выставки. «Чем больше вы будете рисовать, тем дольше вы будете оставаться детьми». Детские переживания, детские образы, они с нами идут всю жизнь, они нас сопровождают. И то, чем мы занимались в детстве, то, что мы видели, на кого равнялись и так далее, какие были герои вокруг нас, да, образы, они повлияют на всю нашу жизнь последующие. Это один из способов для современного человека остаться не то чтобы даже ребенком, а человеком. Я очень горжусь своим папой, мне выставка понравилась, есть картины со мной, с мамой, много пейзажев, и меня вызывает это много гордости. Полина хочет посвятить себя науке, но без творчества не представляет свою жизнь ни сейчас, ни потом. Сам Илья Анатольевич с трепетом и уважением говорит о своей дочери и ее увлечениях. Ей очень нравится играть на рояле, заниматься музыкой. Ей очень нравится рисовать, но рисует она не в художественной школе, а рисовать ей нравится, как ребенок начинает рисовать детскими рисунками, да, то, что видит, замечает, цветными карандашами и так далее. Также она занимается спортом, фигурным катанием одиночным и занимается шахматами. Таланты нужно искать в себе, открывать их, убеждает Илья Лысенков. А Полина в этом просто уверена, поэтому она призывает своих сверстников взять кисти, карандаши, холст, ватман и просто попробовать себя в этом искусстве. У детей очень хороший вкус всегда, и детские рисунки всегда хорошие и красивые. Лучше не бояться рисовать и рисовать почаще, с любовью. «О любви без слов» — так называется выставка художника. Под таким девизом пройдет и мастер-класс Ильи Лысенкова, который он проведет в ближайшее воскресенье в КЭЦ. И вообще Илья Анатольевич мечтает чаще бывать в Дзержинском, написать картины с видами Древней Угреши. Сначала монастырские виды, потом панораму нашего города с другого берега реки Москвы. Очень красивый ландшафт, необычный, да. На излучине Москва реки находится, да, на повороте, на таком красивом. Холмы, монастырь очень старый, древний. Илья Лысенков приедет к нам на пленэр со своими студентами, чтобы открыть и для них еще один чудесный уголок России, как он открывает для благодарного зрителя свою любимую и родную реку Аку, Рязанскую Мещеру, Владимирский Гороховец.